Преобразователь энергии волн ВЭТОС обеспечивает потрясающую производительность. Благодаря высокой эффективности и оптимизированному использованию строительных материалов, ВЭТОС производит энергию при очень низких затратах, что делает его конкурентоспособным вкладом в глобальное энергоснабжение. Ключом к этой технологии является конструкция самоподъемного ротора, который преобразует энергию волн во вращательное движение. Это движение контролируется исключительно балансом из балласта, который составляет более половины от общего веса ротора. Обеспечивая максимальную эффективность почти на уровне 100%, ротор обеспечивает подачу энергии с помощью простой, надежной системы привода, которая обеспечивает получение энергии от любого движения ротора. Эта энергия преобразуется за счет одностороннего вращения общей оси. Объединенные роторы обеспечивают плавную и постоянную подачу энергии к электрогенератору. При скорости вращения в том же диапазоне, что и у ветряных турбин, компания ВЭТОС может использовать точно такую же генераторную технологию. Плавучий преобразователь энергии волн расположен с помощью прочной швартовой системы, которая может быть легко установлена практически на любой глубине. Поскольку швартов специально разработан таким образом, чтобы быть гибким и обеспечивать полное вращение, он обеспечивает максимальную производительность независимо от направления волн. В зависимости от погодных условий энергия волн может сильно варьироваться. Компания ВЭТОС решает эту проблему, изменяя угол наклона и соответствующую ширину преобразователя энергии волн. Таким образом, мощность генератора оптимизирована для гораздо более широкого диапазона волновых условий, что позволяет получить большую выгоду от его годового производства энергии. Система закрытия угла наклона также доказала свой превосходный эффект в экстремальных погодных условиях за счет минимизации усилий, воздействующих на конструкцию. При этом не требуется дополнительной прочности для того, чтобы пережить шторм, затраты остаются как можно более низкими. Доступ к системе ВЭТОС безопасен через спокойную зону за преобразователем энергии волн, так как энергия извлекается из волн. Осмотр и техническое обслуживание могут проводиться в широком диапазоне погодных условий. Преобразователь энергии волн ВЭТОС является масштабируемым и адаптируемым к любым волновым условиям. Технология ВЭТОС достаточно эффективна для использования огромных ресурсов энергии волн. Это было доказано в ходе обширных исследований и разработок. В сочетании с его низкой стоимостью это станет важным вкладом в удовлетворение растущей потребности завтрашнего дня в энергии. Среди конструкций волновых электростанций вот эта конструкция, мне кажется, довольно-таки перспективной. И главным образом здесь изобретена трансмиссия, преобразование неполного кругового движения в полное круговое движение. Собственно, она и обеспечивает высокую производительность и надежность этой машины. По нашему обычаю мы всегда смотрим на функциональные аналоги и прекрасно понимаем, что функциональным аналогом здесь является храповой механизм, и его совсем несложно оцифровать с точки зрения уравнения функций для поиска в системе функционально ориентированного поиска. Это один из наших инструментов, который позволяет нам быстро искать прототипы. Ну и таким образом вы можете наблюдать, что здесь есть функция перемещать вещества и удерживать вещества. То есть вся эта конструкция легко интерпретируется набором из 4 чисел. Хочу обратить здесь ваше внимание только на то, что здесь есть две пары противоположных функций противоположного смысла, потому что перемещать вещества и не перемещать вещества, то есть удерживать, они являются противоположными. И такая ситуация любви противоположных функций наблюдается нами не один и не два раза. Я скажу об этом позже, потому что это имеет некоторые важные последствия. Вообще говоря, храповой механизм – это механизм, который обеспечивает свободное поступательное или вращательное движение только в одном направлении, блокируя движение в обратную сторону. Храповые механизмы используются достаточно широко, например, в турникетах, гаечных ключах, заводных механизмах, домкратах, лебедках, замках наручников и так далее. Ну вот, например, обгонная муфта велосипеда – это тоже храповой механизм. Мы с ним сталкиваемся с раннего детства.
Хочу сделать интересное замечание, что количество областей применения это что-то типа критерия уровня ценности изобретения. И посмотрите, как много 15 областей применения указывает только Википедия. Значит, вот Кабистаны – это вращающаяся машина с вертикальной осью, разработанная для использования на парусных судах с целью увеличения тяговой силы моряков при натягивании канатов из строп. Ну, еще тут речь идет о э, устройствах для предотвращения отката. Это тоже вариант храпового механизма, только с линейным приводом. И самое главное, что я хотел здесь отметить, то, что изобретение храпового механизма имеет огромное количество применений. Ну, и, следовательно, относит этот механизм к разряду довольно ценных изобретений, да, и возникает вопрос, как можно измерять способность изобретений к цитированию, хотя это можно было бы назвать этой витальной силой, потому что эта идея храпового механизма повторилась, по крайней мере, вот в этих 15 отраслях, 15 направлениях изобретательской работы. Это свидетельствует об определенном качестве этого самого изобретения, способности его проникать в следующее поколение, в какие-то другие отрасли. Посмотрели на некоторый набор использования идеи храпового механизма в разных отраслях, но согласитесь с тем, что храповой механизм по своему содержанию и по своему функциональному смыслу очень сильно напоминает клапана. В одну сторону пропускаем, а в другую сторону не пропускаем. И таким образом, если мы снова построим уравнение функций для поиска в системе в рамках функционально ориентированного поиска, мы получим ровно ту же самую формулу, которая была у храпового механизма. Ровно то же самое, ровно тот же самый набор чисел с тем же самым свойством, которые мы заприметили. Важно это или нет? Ну, вообще говоря, да, это, наверное, интересный факт. Дело в том, что мы давным-давно любое изобретение умеем оцифровывать и делать для него электронный паспорт, цифровой паспорт. И вы видите структуру построения этого цифрового паспорта. Он складывается из того, что мы зафиксировали в переходе от прототипа к изобретению на языке 30 типовых недостатков. Мы фиксируем здесь, прежде всего, на самом деле, нам интереснее всего был механизм оцифровки через набор 40 эвристик. Это очень удачная классификационная система, придуманная Генрихом Сауловичем Альтшулером. С некоторых пор нас стало интересовать использование ресурсов. Ну, а функционально ориентированным поиском мы занимаемся очень давно. Ну и таким образом, вот эта интересная
эта интересная шашлычница представляет из себя всего лишь наборы чисел. Ничего такого как бы особенного нет. Ну, а что дальше сделать? А дальше можно сопоставить оцифрованное нами изобретение с базой данных электронных паспортов уже оцифрованных изобретений, а самое главное, что речь идет не о патентных базах данных, а речь идет о базах данных внедренных изобретений, которые так или иначе себя проявили на рынке. Ну и, как правило, естественно, мы в наши базы данных отбирали в основном не изобретения однодневки, которых тоже великое количество, а то, что было принято называть системами-долгожителями. Вот. И таким образом можно посмотреть уровень цитируемости, да, индекс цитируемости только что созданного изобретения и получить оценку. Оценку этого изобретения до того, как оно пройдет вот этот сложный этап пилота, проникновения на рынок и всего сложного жизненного пути изобретения. У нас эта идея появилась очень давно, потому что мы, представляя свою работу заказчику, всегда стараемся сделать доказательный макет. Но перед тем, как делать доказательный макет, мы сталкиваемся с тем, что у нас вариантов на верификацию получается 5-6. Какой из них выбрать? Если мы сильно ошибемся, то мы потратим очень много времени и денег. А если мы удачно выберем из сгенерированного пакета кандидатов на верификацию, то мы быстро сделаем работу, и у нас будет высокая производительность труда. Ну и на самом деле это утилитарная задача нашего исполнения неокр консалтинга, она имеет еще и вот такие интересные научные аспекты. Использование искусственного интеллекта для того, чтобы делать оценки прокатной судьбы фильмов уже существуют. Ну и ничто не мешает вот на такого рода принципах, которые я только что сейчас описал, сделать экспертную систему, которая давала бы какую-то прогнозную оценку коммерческой судьбы того или иного изобретения. Подчеркну только то, что сравнивать нужно с электронной оцифрованной базой данных именно внедренных изобретений по одной простой причине. Дело в том, что если мы будем сравнивать просто с патентными базами данных, мы получим очень большую ошибку. Ни для кого не секрет, что реальными товарами в базах данных изобретений является всего лишь 3%. Ну, соответственно, можно усилить прогнозную силу, если мы будем сравнивать только с внедренными изобретениями. Вот о чем шла речь. И в завершение я хотел бы еще проиллюстрировать работу систем искусственного интеллекта, значит, пытаясь ответить на вопрос, кто изобретатель храповика. Значит, храповой механизм был изобретен в 1575 году французским инженером Жаком Бернардом Бельем, сказала искусственная, сказала ИИ, которая поселилась в скайпе. Она называется Bing. Хваленая GP-чат сказала, что ей не удается найти информацию об изобретателе храпового механизма. Храповые механизмы использовались давно, и точный автор или место изобретения неизвестны. Как я только не задавал этот вопрос в самых разных формах. Ну, а просто Яндекс Поиск рассказал нам, когда были изобретены торцевые ключи в 1863 году. То есть, вне всякого сомнения, мы имеем дело с системой-долгожителем, которая очень сильно интересовала нас лет 10 тому назад, даже больше, наверное, лет 17 тому назад. Это было еще до начала моей работы в Южной Корее, потому что я начал интересоваться системами-долгожителями, послал письмо Борису Злотину, и Борис Злотин немедленно отреагировал тем, что он сказал, что идея очень хорошая, да, давай-ка поизучаем, и назвал их перфектные системы. Была там даже какая-то там длинная дискуссия, но ничего серьезного инструментального с точки зрения анализа перфектных систем ни у Бориса, ни у меня не получилось, хотя я тоже попытался сделать этот анализ и выделить системы долгожители или системы короткоживущие. В общем, это такой интересный научный вопрос,
развития науки о изобретательском деле. Потому что согласитесь, что если бы мы знали хорошо анатомию систем долгожителя, то на ранней стадии, как только изобретение уже сформировано и, там, и доказало свою работоспособность, можно было бы сделать такую оценку, насколько она способна повторить судьбу изобретений долгожителей. Да, это было бы, наверное, интересно.